Сухумское государственное училище культуры – это с большой историей. Создан был в начале культ просвет училища в 1956 году. Ну и вот 67 лет просуществовало наше училище. Очень много наших выпускников, которые воспитало Сухумское государственное училище культуры, сегодня прославляют и прославляли. Вначале было это 3 отделения: библиотечное, хоро-дирижерское и хореографическое. Было открыто еще тогда, когда мы были в автономии Грузии, и поэтому даже простого технического работника нельзя было без согласия Тбилиси назначать или брать на работу. И все контролировалось и диктовалось только оттуда, с Грузии. Первые выпускники у нас такие известные, как Фазылбек Бурова, как Рима Михайловна Чекмезова, как Родион Бигвава. Их на сегодняшний день уже нет в живых, но которые оставили свой след в истории культуры развития Абхазии. Такие выпускники известные, как Кандитарба, как Владимир Варчия. Вот того периода, ныне еще, дай бог, 100 лет жизни, Эдуард Миканба. Вот Майя Герзмава, танцовщица, которая сегодня, известные музыканты, все на сегодняшний день, которые в Абхазии есть музыканты, это наши воспитанники, это наши выпускники. Благодаря таким известным, а еще в то время Леонид Бебе, вот такой сегодня он в Москве, там находится, там работает. Благодаря бедному Царство Небесное, рано ушедшему Утару Хунцари, который очень много сделал для развития музыки, культуры, абхазской народной музыки. Роберт Жиба, который вот сегодня все музыканты, которые в Абхазии играют, это надо сказать, что это наши выпускники. Но самое главное, я считаю, самое главное – это воспитание молодежи и направление их на правильную дорогу. Сирия Михайловна, вот наблюдая, работая столько лет среди танцоров, тем более заслуженных, педагогов уже многих, среди учеников, которые на ваших глазах, и произошло их становление, что бы вы могли отметить? Есть ли какие-то определенные качества у человека, который не может не танцевать? Но если заложено природой заложено, уже ты душой являешься хореографом, танцором, если ты горишь в этом, ты не танцевать не сможешь. Но для этого нужно правильное направление. Правильно направить на учебу, правильно показать движения, старинные абхазские наши танцевальные движения. Ведь до создания государственного ансамбля танца «Шаратын», который, кстати, единственный балетмейстер, который закончил ГИТИС в Москве, грамотный балетмейстер, педагог, директор училища, он был до войны директором училища, Эдуард Бебе. Сегодня Царство Небесное, его нету в живых. Он закончил наше училище. После окончания училища поехал в Москву, закончил ГИТИС, приехал уже с тем, что он создаст в Абхазии хореографический ансамбль. Это очень интересно было, Ясмочка, когда ансамбль создавался. Мы не здесь, не в этом здании тогда находились. Это здание находилось на Маяке. Набирал он молодежь по всей Абхазии. Сам ездил, отбирал. Ведь не все, вот у нас же еще устоявшие такие какие-то традиции были. Ну куда, зачем танцевать, идти и тому подобное. Это в каких годах?
Это было в 60-х годах, 67-х, 68-х, 70-х. Такую молодежь тогда он собрал по Абхазии. И, в 70-х годах был первый концерт уже государственного ансамбля танца. Приходилось, но обеспечение же было не форму. Мы сами артисты шили в зале. Нашли машины швейные, сидели в зале и днем репетировали, а ночью костюмы себе создавали. И концерт прошел на высочайшем уровне. Наше училище имеет колоссальные традиции в истории своей. Это в стенах нашего учебного заведения создался и родился такой коллектив, как государственный ансамбль ныне, государственный ансамбль танца, заслуженный Абхазии, имени Эдуарда Бибия. Это потом уже чуть позже под руководством народной артисткой Роза Чамагуа был создан вокально-инструментальный ансамбль Гунда, где только одни девочки пели, ну и сейчас они также дают концерты, радуют зрителей. В 70-х годах был Шаратен создан, а более уже чуть позже, где-то в 77-х годах, где-то вот так, значит, был ансамбль Гунда создан. Уже тоже в стенах нашего учебного заведения родились эти два уникальных, прекрасных коллектива, которые не только в Абхазии радовали зрителей, но и за пределами. Это белая. Выезжали ансамбль Шаратан, весь мир объездил, и Гунда тоже. Правда, что когда были выступления ансамбля «Шаратен» за границей, в этот момент к ним подошли и сказали, что на их родине началась война? Ансамбль «Шаратен» не находился тогда здесь, когда началась война. Они потом добирались. Как раз началась война. Им тяжело было, ну, аэропорт уже был занят и тому подобное. Как еще не был оккупирован, если так можно сказать, Пицунда Гагра. Вот они успели как-то приехать до начала войны. Сорвали все концерты и приехали сюда сразу. И многие пошли на войну. С этой же минуты пошли, взяли оружие и пошли на защиту Родины. Организация танцора, она больше, все-таки она больше ближе к математическому складу ума или к творческой организации? Я думаю, к творческой. Но и математический склад ума, конечно, тоже, наверное. Тоже играет. Да.
Есть разного рода трудности для танцора. Это, естественно, волевой характер, каждый раз побеждать себя, преодолевать. Это физический труд, неустанный физический труд, Бесконечно. который надо пролить несколько цистерн пота, чтобы уже выйти готовым на сцену и чтобы тебя народ не встречал. Это колоссальный труд, это не так вот. Но человек, который заболел этим, он уже никак не сможет от этого отойти. А вы наблюдали, как, как танцоры, сталкиваясь со вторым видом трудностей, к примеру, с войной? Как менялась их внутренняя организация в этот момент? Но тогда, во время, когда началась война, тут вопрос встал о том, что важнее: свобода или, естественно, своя специальность, да, моя профессия. Тогда Владислав Григорьевич Арцинба даже издал такой указ, что творческих работников, ярких творческих людей, таланты же не каждый день рождаются, правильно же, да? Отозвать от войны, но пусть они чем-то здесь в тылу, много же было в тылу, находились, колоссальная работа нужна То была, есть он каждый как понимал эти мог. вещи? Но многие, вот у нас погиб известный танцор наш, выпускник училища Чачхали Аркадий. То есть многие все равно шли в бой. Ну, конечно. Он сказал, танцевать мы будем после войны. И поэтому, значит, они оставляли уже свою специальность, как бы, и шли на войну. Защищали, надо было защитить Родину. А долг каждого гражданина, независимо, это женщина, мужчина, они должны были защитить. И они встали на защиту Родины. И у нас в училище погибло, вот здесь у входа в училище, 16 ребят молодых, которые сложили голову на защиту Родины. Сера Михайловна, как сложились судьбы многих из тех, кто остались в живых? Ну, в основном все вернулись в государственные коллективы, кто в государственном коллективе работал. Вернулись педагоги наши, очень многие, которые с нами здесь остались, работали, они вернулись на работу. Мы уже прямо с 94-го, как только война закончилась, и мы, когда освободили Сухум, мы вернулись в Сухум. У нас все было разбито, это же на Маяке наше здание было. Все документы уничтожены, музыкальные инструменты все были уничтожены. И пришлось все по крупицам собирать. Ну, восстановили. Первым, ну, Эдуард Вахайдович по состоянию здоровья, он тогда отстранился от работы. Ну, и потом он долго тоже не протянул. Но зато рядом стояла Рима Чекмезова Михайловна. Вначале был назначен Аршба. Потом уже после этого пришлось, на мои плечи взвалили эту работу, и я тяну уже с 95-го года работу. Сера Михайловна, вот вам было
ну, возможно, это не горитный вопрос, но боязно. Очень. Да? Я даже перебивая, я сейчас иногда говорю, что, наверное, вот по глупости, вот такая, как я могла пойти в то время после войны, когда все было разрушено, все буквально было разрушено, согласиться пойти, возглавить коллектив. Это было что-то, мы, значит, нам некуда было идти, мы какой-то уже вот эти вот грузинские школы, ну, сейчас вот где мы занимаемся, это тоже был грузинский детский садик. Почему грузинский? Там только дети грузины? Тогда же были русские грузинские школы, да, вот как грузинская школа, где больше предпочтения давалось, естественно, грузинское, это грузинскому языку и всем традициям Грузии. И вы пошли туда? И я, степень ответственности. Многих, когда назначают на высокие посты такие, если так можно выразиться, да, с радостью идут, а я со слезами. Со слезами меня долго уговаривала Рима Михайловна Чекмезова, Роза Чамагова, Майляна Нулия Маяковна. Это мои близкие подруги. Насильно, вот можно сказать, тогда был министром культуры Кисо Хагбов. У нас ابري училище, висре роу мؤسس وكده إذا قصر بالучилище بالتالي ساس زلزو حرحي كسر كذا جوتياك وحدو حي حبس في حربلوت سيحم وحكولتو حدو حي حبس في زلزو وحكولتو حقاجرو وبري قنت دونيت بسوق حسب لحدزو وبري نزلق مش في البونس بزفاش عايلة تحخر زاورس بزفاكي سسمعتي سريبر بسرحتو ايبر بسرحتو بس انتو بعد نزلقو Вот он настаивал, и он говорит, я тебе помогу, Сира, я рядом стану с тобой, я тебе помогу. Это такое здание, как сейчас, хотя и сейчас очень много чего не хватает, тогда не было, тогда крыша, тут в некоторых местах крыша вообще пробита была. Вот как в таких дождь, условиях люди в занимались? дождь, а мы, когда только собрались, вот нынешнее, вот то, что мы сейчас в учительской, там был для детей кухня была, там печка стояла, вот эти большие печки, да, для столовых. И мы вокруг вот этой печки оставались, и каждый в углу занимал какое-то место и проводили индивидуальные занятия. Мы работали на булку хлеба. Когда после войны многие школы открылись и работали за плату, да, собирали с детей денег, мы на это не пошли. Я сказала, как-нибудь мы выдержим. Ни рубля, мы ни с кого. Всегда у нас было бесплатное обучение. И вот так мы потихонечку сами что-то отремонтировали. Весь инвентарь мы собрали по школам, парты. Кто где-то доску ученическую нашел, принес, то инструментов же не было, фортепиано, там где-то фортепиано заброшено, где-то здесь. Многие помогали, приносили нам. Вот так потихонечку создали, мы открылись. Сира Михайловна, вы могли бы объяснить, почему, чтобы научить людей танцевать, почему это так важно для общества, для нации, для чего нужно было проходить все эти испытания? А как без культуры и истории? Это взаимосвязано. Ну, конечно, какая история без культуры? Обязательно культура должна быть, чтобы история развивалась.
Нам хотим же пожелать счастья, радости, везения, расцветать и процветать, новых светлых впечатлений. Чтоб здоровье было крепким, чтобы жизнь была ключом, чтобы план любой был метким, горести, чтоб днем с огнем, чтобы всегда вы... Путь ваш озарялся теплотой, чтоб всегда вы оставались замечательной такой. Пусть вам солнце улыбнется, подмигнет весельем день, а удача пусть за вами всегда следует как день. Пусть весенними цветами... Пусть весенними цветами Вот вы сейчас его наполняется ваш дом. И человек талантливый, он никогда не будет сидеть спокойно, он будет работать дальше над собой. Сира Михайловна, вы однажды сказали такую фразу: я постараюсь вытащить этих ребят. То есть у вас бывают сложные ученики, и они как-то меняются к концу обучения. Конечно, Эсмочка, но после войны тяжелое время было. Да и сейчас всегда это тяжелое время всегда есть. Есть много соблазна. Молодежь, которая может уйти, и они не будут не полезны ни себе в первую очередь, ни родителям, ни обществу, ни культуре, ни истории. Они могут в этот период, вот есть же какой-то переломный период, да, возраст, когда человек на пути вот выбрать правильную дорогу, и тогда он выйдет в люди. Вот это надо понять и поддержать. Перетянуть его как-то, постараться вытащить его из вот этого какого-то омута, если он пошел, допустим, по дороге на наркомании, там есть же много слабостей, которые очень легко достаются, к сожалению. Вы говорили, что вы вытягивали ребят с улиц. Было много таких случаев, которые сейчас говорят, если бы мы не встретились бы с вами, с этим учебным заведением, неизвестно, куда бы меня повела эта дорога. Ну, я всегда считаю, и я, вот, наши студенты не дадут соврать, начинать вот с таких слов я начинаю, когда новые приходят, но, возможно, вы не будете все буквально известными танцорами, певцами, музыкантами, но не быть человеком никто не имеет права. Прежде всего, весь педагогический коллектив, прекрасный у нас педагогический коллектив, который только занимаются воспитанием молодежи. Это они воспитывают их как своих детей, на правильную дорогу поставить.
Потому что если я дала замечание, надо ошибку исправить. Тогда только будет результат. Иначе пустое место, ноль, ничего не получится. На что будем смотреть? Говорят же, о, да он не человек. Это смерти подобно. Но быть человеком с большой буквы – это самое главное. Вот найти себя в этом. Сира Михайловна, вы помните одно из первых, что я вам сказала, придя в этот колледж, что я видела много хороших коллективов, но не видела, что в одном месте собралось столько хороших людей. Как вы подбираете педагогов? Почему у вас такие человечные люди, помимо того, что профессионалы? Так, видимо, получилось. Они профессионалы, а я люблю профессионалов просто. Но при этом они такие человечные. Ну, все правильно, когда так долго вместе работаешь, и одна семья, одна жизнь. И, естественно, мы же создаем условия для подрастающего поколения. И как же мы направим их на другую какую-то дорогу неправильную? Это неправильно. У меня была мечта, вот, продолжая те традиции, которые были еще до того, как я пришла руководить, была мечта о создании государственного оркестра народных инструментов. И вот то же самое происходит, вот видишь, фа, фа диез. Вот у нас происходит фа открытая, и фа диез, вот лад у нас идет. Соответственно, следующий лад, какая нота? После фа диеза? Соль. Дальше? Соль диез. Да. И ты двигаешься по полутонам. Соответственно, следующая струна у нас нота? Ля. Будет ля диез. После ля диеза что идет? Си. До. Вот оно до. Это не только моя мечта была. Утар Георгиевич Хуцаря. Мы потеряли очень, его очень сейчас не хватает. Вот, Эсмочка, даже не представляешь, как его не хватает. Не хватает в поддержке, в дружбе, в развитии музыки. Он композитор, он был композитором, он был инструментальщиком, он играл, даже возьмет простую палку, и то мог какую-то мелодию создать и сыграть. Он рано нас покинул, но любовь к народной музыке. Он закончил наше училище. Его отправили в Московскую институт культуры. Направляя туда, вот Роза Чамаку и я, мы все время напутствие ему давали. Нам нужно обязательно, чтобы это народные инструменты развивались, ведь они на грани исчезновения были. И во время войны даже те инструменты, которые у нас были, они были уничтожены, Вы разбиты. создавали как-то по памяти их? Вот я сейчас скажу, у нас остался один вот чамбур, да, старый, половина поломанный. Вот как-то нашли где-то и тому подобное. Мы в Москву поехать заказать не можем, и это большие, во-первых, деньги и возможности. После войны откуда такие возможности были? В Грузии, с Грузией мы порвали, никаких связей, мы оттуда. И сейчас я не желаю оттуда брать какие-то инструменты. Надо было их создать. И вот тогда у меня был выпускник такой, я была у них классным руководителем, они сегодня со мной вместе рядом и работают. Вася Руха. Он хореограф вообще по специальности. В Шаратыне танцевал. Потом они создали в Гудаутах ансамбль детский хореографический «Адац». Вот. Вася Руха, два Руслана и Ирина Эдуардовна Цаткина, наш педагог. Они все втроем создали вот этот вот коллектив. Вот я знала, что он любит деревом заниматься, да, там что-то мастерить, что-то дом, какие-то там для дома утварь какую-то приготовить. Я ему говорю: Вася, сейчас я найти здесь, в наших условиях, кого-то я не смогу. Мы остались без инструментов.
Вот этот вот инструмент возьми, что хочешь с ним сделай, он уже половина разбитый. Собери, поломай, что-то. Но вот наподобие это, вот я его затянула, он тогда смастерил чамгур, да, и до сих пор у меня там висит, написано, вот то, что я смог, Сира. В общем, написал на грифе, и вот это вот он прислал. Потихонечку, потом Отар Георгиевич, он с ним сидел. У нас же были книги, вот сохранилась Инна Хашба книга, где все инструменты описывались, народные инструменты, и оттуда он что-то брал. Он выезжал где-то в районах, кто-то что-то абхерцу. Сейчас то, что Вася делает инструмент абхерца, может быть, позавидовать любой, наверное, любая мастерская московская. И вы сегодня обучаете играть ребят? На этих инструментах, да. Я хочу сказать, вот аджарпон, есть много старинных абхазских инструментов, которые и до войны, ну, их мало было, и играющих было мало. Вот благодаря Отару Хунцаре на аджарпоне, ну, это такой инструмент, это тростник, вообще растет в горах. А тростники же сами по себе растут. Ты два аджарпона поставить рядом и сыграть это невозможно, чтобы они в одной тональности сыграли. И поэтому уже было придумали Отар Георгиевич и Вася, они стали делать из дерева, ну, специальным инструментом, который, значит, они брали этот инструмент. Уже Отар Георгиевич знал, по какой тональности, где эти отверстия маленькие сделать, какой длины, какого размера и тому подобное. То же самое все остальные хама, юма, абхерца. Абык, старинный абхазский инструмент, но инструмент, сигнальный инструмент, который, ну, в старое время без него они не обходились. Это был, если прозвучал звук абыки, значит, надо было народу собраться где-то и обсудить какие-то важные. Это вот сейчас это телефон, интернет, космос, все, что хотите. Но тогда этих уже условий не было. И вот это была связь. Абыки, саркял, вот эти, они все были восстановлены благодаря Отару Хунцару. Ну вот по вашим наблюдениям вы видели, что меняется человек, который соприкасается с прошлым? То есть прошлое, которое сегодня изучает он, оно отражается на его будущем? Молодое поколение, Да, имеешь в вот виду? который учит, примерно. Конечно, конечно, он должен вот почему я грубо свою спрашиваю, историю. мало ли зритель спросит, ну зачем? Тебе как... это нужно, да? Да, абык. Сегодня ведь есть ряд Но других. это же история, опять я повторяю. Ну вот как это сказывается на самой личности человека? Вы это Но наблюдаете? если он уже заболел вот этой болезнью, ну, а как вот эти вот другие специальности, да, те же археологи, а зачем ему то, что он выкапывает, если это ему не нужно? Они же ищут все время какие-то кувшинчики, какие-то. Это же создается история, правильно же, да? А вот абык тоже сегодня уже они возрождаются, и в каких-то коллективах они находят применение. Сила Михайловна, еще на что я обратила внимание, здесь обучение длится в колледже 3 года вместо 4. 3 Почему? года.
Ну, во-первых, это еще ну, до развала СССР, да, до развала. Нам еще старое, вот пока мы на Маяке были, поменяли учебный план. Нам было, значит, спущено на 3 года. Перевели всю программу учебную. Учебную программу перевели. Мы занимались 3 года. Так мы вернулись с этой учебной программой, учебным планом. И вот до сих пор мы, хотя я категорически не согласна с этим, а вот дети, которые к нам приходят, они уже растанцевались, разыгрались. Когда они поймали вот этот вкус, да, вот у них уже заканчивается, и они дальше идут на работу. По какой причине нет 4-го Но года? на сегодняшний день это много связано с нашей экономикой, с нашей материально-технической базой, да, чтобы еще 1 год добавить. Ну, это я так по-своему говорю. Ну, видимо, и министерство наше тоже из этого исходит. У нас должна быть материально-техническая база. Мы и так, Эсма, ты видела, да, у нас очень мало аудитории, мы и так не вмещаемся, да, еще же с 2008 года нам поменяли статус, мы были культпросвет училище, да, а на сегодняшний день государственное училище, Сухумское государственное училище культуры, да, где мы имеем по нашему новому статусу имеем право открывать детскую школу. Вот на что мы и пошли. Мы открыли детскую школу. У нас 2 отделения, там же детишки с 6 лет к нам. Мы их тоже 5 лет обучаем. Хотя должно быть 7 лет. Почему? Потому что опять-таки материально-техническая база. Сера Михайловна, если позволите, я скажу о таком моменте. Так как я училась здесь с вами какой-то период, наблюдала всю кухню, так сказать, изнутри, то, как я вначале уже упомянула, есть 2 вида трудностей. Трудности, которые каждый день преодолевает танцор или любой другой деятельности творческий человек, да и в принципе любого направления. А особенно танцоры, он каждый раз должен победить себя. Но это трудности связаны исключительно с ним. И второй вид трудностей – это обстоятельства, в которых он заложен. В советский период по национальному признаку, может быть. Хотя мы знаем более страшные времена, когда репрессировали. Да. Потому что наши танцоры, я в данном случае имею в виду абхазов, которые танцевали, были знамениты на все постсоветское пространство и далее. Они танцевали на носках, а их слава выходила за пределы Всё Абхазии, правильно, да. но при этом их ждал расстрел. И также различные другие притеснения были в советский период, может быть, менее страшного момента, но все равно они сказывались на судьбе человека. Потом военный период, послевоенный период. А сегодня вроде бы казалось, когда все страшное позади, на самом деле ведь именно в этом направлении профессии это играет очень большую роль. Элементарно. Нету света или воды. В каких условиях занимаются люди? То есть особенно молодое поколение, особенно вы как директор, как вы держали эти удары. Ведь я просто это прочувствовала на себе, поэтому я знаю, о чем я говорю. Одно дело быть учеником, другое дело, сопереживая так, все это переносить. Каждый раз решать эти технические моменты, которые, по сути дела, не должны вас касаться. Конечно. Но они сказываются на... То есть, получается, это двойной... Ты и так плывешь против течения, так это еще двойной поток. Ну, Эсма, это нынешнее состояние, нынешнее положение. Понимаю, вообще это в наши республике. реалии, но все Это реалии. Как не сломаться? И это не уйдешь от этого. Опять-таки возвращаюсь. Это прежде всего экономика.
Это прежде всего правильное направление вообще во всем. А может, понимание важности направления танца? Но как бы я, вот когда мы создавали оркестр народных инструментов, я хочу к этому вернуться. Вот ты даже не представляешь, сколько препонов было. Хотя все понимали, что это нужно, что если мы сейчас не создадим оркестр народных инструментов, мы можем опять потерять его. Понимаете? Потерять кого? Инструменты народные. Если детям некуда будет идти на работу, если эти инструменты не будут дальше задействованы, да, никто так его бросит где-то и уйдет, правильно? Но это было при каждом президенте, а у нас очень часто менялись, мы с Утаром Георгиевичем со своим письмом обращались к каждому президенту, чтобы, значит, нам сохранили народные инструменты, что это важно, что это история, что это наше родное. Да? Есть же что-то национальное, родное, близкое. Но он этого не дождался, он не дождался того, что, хотя уже оркестр был в училище, он был, костяк создан, он его создал, он ушел в мир иной, но потом я дальше с этими бумажками, с этими письмами стала дальше продвигать память Утара Георгиевича, да, и я видела, что если это не сейчас, то это опять-таки исчезнет. Опять-таки кто-то, если потом не родится, который опять заново не будет создавать Ачарпын, Ахамаю, Абхерца и тому подобное, да. И тогда, я пошла к президенту, Хаджиба тогда был президентом, он поддержал. Хотя в тот период не сразу, может быть, а потом даже неожиданно для меня уже было признано того, что создать уже как государственный оркестр народных инструментов и имени Утара Хунцаря не надо было, чтобы вот это осталось в истории. Если так вот не будет имени Утара Хунцаря, столько он много сделал для культуры, это могло быть просто исчезнуть и уйти из истории. Сильвия Михайловна, я хотела бы вас спросить, что делать ребятам, которые находятся, скажем так, в разных регионах Абхазии, пусть даже там высоко в горах, но мечтают танцевать? И что делать вообще людям, которые не хотят отказываться от своей мечты, занимаются этим, но вот такие сложные периоды? Согласна с тобой, Исмочка, сложный период. Сейчас вот как вирус вот это нас поглотил, когда в это 2 года, 3 года мы почти потеряли. 3 года. И вот даже мы не смогли провести, мы каждый год отчетные концерты давали, юбилейные. У нас был юбилейный год, 65 государственного училища культуры. Мы не смогли его провести из-за того, что тогда было все закрыто. Очень многие пострадали, много мы потеряли известных наших артистов, народных, заслуженных артистов потеряли. И мы как-то сейчас, вот те, которые находятся, как ты сказала, вдали от где-то, может быть, там, в глубокой деревне, где-то, если талант у этого ребенка есть, он должен обратиться сюда, постараться приехать. У нас до сих пор бесплатное обучение. Мы обучаем детей, лишь бы желание было. Но, конечно, тяжело будет. Так, и это тоже надо победить. Вот это, вот как вот наподобие войны, которую мы перенесли, пережили, и вот это состояние нынешнее в республике, вот это тоже надо суметь победить.
А для этого надо объединиться нам всем. Объединиться, а то мы потеряем опять все. Историю свою, культуру потеряем. Молодежь можем угробить. Понимаешь? Ну, каждый ребенок, каждый человек должен заниматься своей любимой профессией, своей любимой, то, что ты хочешь, чем ты хочешь заниматься. И тогда результат будет. Человек должен любить свою специальность. Вот ты как-то спросила, как вам удалось, значит, вот такой коллектив вот здесь. Да, они просто фанаты своего дела, они любят свое дело. Поэтому мы нашли общий язык в этом вопросе. Мы сюда приходим, 9:30 занятия начинаются. И последним мы уходим, по-моему, со студентами. До 8 часов мы здесь находимся иногда порой. Это жизнь надо отдать, иначе результата не будет. Знаете, что обидно? Что есть различные частные школы с низким образованием, очень дорогие. И при этом я видела здесь педагогов, которые всего себя отдавали. Ну, я даже не знаю, условная, наверное, зарплата у человека, а он столько труда вкладывал и таких результатов добивался. Мир, он в чем-то справедлив, а в чем-то нет. Да, согласна с этим с тобой. Но с этим тоже надо бороться, уметь победить. Уметь победить и ждать результата положительного. Я благодарю вас. Спасибо за ваше время. Спасибо. Ой, я тебя без копейка, радость народ.